Как обычно прошла в такой обстановке доверительно и понятно. Я хотел бы сформировать ее следующим образом, дать короткую информацию, то, что у нас делается, где мы находимся, какие вопросы мы перед собой видим проблемы и как бы их решать. И дальше хотел бы услышать от вас вопросы, постараться на них ответить, либо тех специалистов, которые здесь мы пригласили с министерства, они включатся в работу, ответить, либо мы возьмем вопросы на обработку и попросим время для того, чтобы сформировать ответы на них. Ну, несколько слов о том, что у нас происходит, где мы находимся. Значит, не вам не рассказывать ситуации в стране, которая есть, вы ее все прекрасно видите и значит, пользуйтесь практически той же информацией, которой мы пользуемся хочу сделать акцент на том основном проблемном моменте, который я вижу и который был озвучен со стороны Калековича. Это вопрос, связанный с сложностями с бюджетом и, соответственно, снижением бюджетного финансирования. Мы пока не знаем, о каких цифрах идет речь для угольной отрасли но в целом озвучено, то, что финансирование бюджетное будет ужиматься и урезаться, поскольку наполнение бюджета не просматривается в тех объемах, которые были запланированы. Конечно, это беспокойность, которая не только у вас есть, а и у нас, связанная именно с первой позицией, позицией, связанной с выплатой заработной платы. Мы неоднократно общались с Михаилом и не... Только в, в рамках совещания, а еще и э, у нас постоянные дискуссии по данным вопросам. Я вам скажу, это беспокойность передана на сегодняшний день и, и с моей стороны, и со стороны э, председателя конфедерации, э, министру, значит, он понимает всю сложность данного вопроса, поэтому э, на сегодняшний день ведет им режим жесткой значит, контроля за использованием денежных средств первую, первая задача, которую мы должны решить, это задача с выплатой, направленной на выплату заработной платы. Пока будут формироваться все остальные вопросы, этот вопрос должен быть в первую очередь определен. Поэтому на сегодняшний день все денежные средства, которые поступают на счета для Украины, значит, они... Все фильтруются и значит, только значит, с подачи министра производится выпуск денежных средств. При этом закрываются только основные позиции. Это железнодорожный тариф для перевозки углей, вопросы связаны с ЛСМ, с лесом, значит, и то может быть не в полном объеме. То есть те вопросы, которые злободневные именно сегодняшнего дня. Такой режим мы будем держать до конца месяца. Будем смотреть, как будет наполняться и решаться вопрос с бюджетом, и дальше будем говорить о переводе уже, э, думая о том, что это получится, переводе на нормальный режим работы.